Всех приветствую. Меня зовут Ирина. И хочу поблагодарить вас, девочки, за ваши комментарии, за обратную связь. Ставьте лайки, чтобы мое видео продвигалось, чтобы канал продвигался, если вам нравится. И сегодня я хочу вам сказать, говорилка небольшая сейчас. Сегодня у нас Велесова ночь у нас будет, энергетически уже сегодня мощный день, и открываются дороги в потусторонний мир, то есть 31, 1 и 2 у нас энергетически очень мощные дни. Можно загадывать желания там, желания ваши будут исполняться. И также хочу пригласить желающих, кто бы хотел изменить свою судьбу к лучшему, изменить отношения на коррекцию, на расклады на отношения, на расклады по работе, по финансам. Записывайтесь, возьму 5-6 человек вот на эти 3 дня. Так, сегодня расклад я буду делать с отжигом негатива. То есть будем отжигать негатив. Свечку я зарядила. Тут все у меня подготовлено. И расклад будем делать на непродолжительный период времени. И будем отжигать негатив. Негативные программы, какие на вас есть. За раскладами на коррекцию вашей судьбы обращайтесь в WhatsApp письменно по номеру телефона. Номер телефона будет указан в первом прикрепленном комментарии, закрепленном комментарии к этому видео. Итак, давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. Стучит — это значит, что скоро вот-вот придет в вашу жизнь. Кошка у меня с ума сходит. Так, что стучит в вашу дверь? Исполнение желания. О, смотрите, и лилии, и звезды, то есть достижение успеха, исполнение желания у вас на пороге. Верный друг, встреча с верным другом, которого вы ждали. Ну что ж, хорошо. Все неприятности мы отожжем, уберем. Так, что звенит? Звенит — это новости какие-то. Вот у нас и новости. Получите либо письмо, либо сообщение. Ну, ссора небольшая может быть, конфликт какой-то может быть с мужчиной. Получите сообщение от мужчины, с которым была ссора, была конфликтная ситуация. Этот мужчина вам либо позвонит, либо что-то напишет. Новость какую-то от этого мужчины вы получите. Что вам дверь открывает? Либо соперница, либо враг, либо женщина, которая вредит вам, завидует. Это женщина, которая доставила вам много боли, много переживания. Так, и стабильность, стабильная жизнь. Ну, отожгем свечой эту соперницу. Скрутка у нас, смотрите, оплывы какие. Отожгем ее, уберем из вашей жизни. Что на порог ступает? Хитрый человек, хитрая женщина. Хитрая женщина, которая вам желает, чтобы у вас все плохо было. И эта хитрая женщина, она завидует вам, желает вам, чтобы у вас там все прахом пошло, вот такого плана. И она, знаете, прикидывается такой наивной, глупенькой. Смотрите, какая чернота идет. Ой. Так. Давайте еще дополним.
Что в итоге, чем все закончится? Ну, удача у вас будет. Удача вам сопутствует. Но много люди, которые вас окружают, люди, вот у вас есть как бы, у кого-то есть у многих соперницы, у кого-то недоброжелатель есть. И у кого-то есть, может быть, это подруга, может быть, это родственница, которая вам желает там добра в любом случае не желает. Желает, чтобы у вас все плохо было. Но ведет себя как-то, знаете, наивно, по-детски, доброжелательно себя проявляет к вам. И также у вас идет то, что много каких-то вот лживых людей, которые в глаза как бы улыбаются, добрые слова говорят, а на самом деле за спиной косточки вам моют. Но несмотря на это, вам идет хорошие перспективы, у кого-то продвижение по работе, у кого-то на стабильную личную жизнь, то есть как на долгосрочные отношения в личной жизни. И удача, клевер, удача вам, и также материальное благополучие идет. Негатив выжгем. Оплывы вон какие у нас тут идут. Так, ну еще что вам карты хотят сказать? То, что вам идет получение, у кого-то как получение финансов, финансовое благополучие, у кого-то в отношениях идет гармоничные отношения, ожидают. Также потери могут быть, и могут быть потери финансового плана, и потери семейного плана могут быть. Но мы это все выжгем, это уберем. Так. Доброе известие издалека. Ну вот с этой потерей у вас как бы ситуация прояснится. Это может быть как проблемы на работе или потеря денег, потеря финансов. Либо это может быть у кого-то проиграться, что потеря любимого человека, какие-то, знаете, как в отношениях, да, неприятности. Но вот с этой потерей у вас все-таки получите весть издалека. Известие, скорее всего, вот издалека получите, эта ситуация у вас прояснится. Вы поймете, как вам поступать, как вам быть. И как дом вышел, то есть в семье у вас все будет благополучно, комфортно. Мир, гармония будет. Любовь идет в вашу жизнь, любовь, у кого-то подарок, возможно. Ну вот и сердце тут. Взаимная любовь, взаимные гармоничные отношения впереди вас ожидают. И успех в делах. Ну вот на этом я расклад закончу. Свеча пусть у меня прогорает до конца. Вон у нас и оплывы, и чернота идет. Все, негатив сожжем, пока расклад убирать не буду. Негатив выжгем и откроем вам хорошие перспективы на будущее. За раскладами на коррекцию, кто желает изменить свою жизнь к лучшему, приглашаю. Записывайтесь, звоните. Не звоните, а пишите, записывайтесь. До новых встреч. Пока-пока. Свечка будет догорать до конца.